Кто-то! Что за люди по казенному месту в неурочный час шляются? По какому праву? А? Это мы, ребята заводские. Мы? Да не мыкай, толком отвечай, кто идет? Прости, дедушка. А мы, дедушка, за сказками пришли. За сказками? Придумала тоже. Сказки это, слышка, про курочку рябу, да про золотое яичко и прочее. Старухи маленьким сказывают. Ты поди, опоздала такие слушать. Да и не умею я. Ой, знал и те позабыл. Про старинное житье это вот помню. Только не сказки это, а сказы до побывальщины прозываются. Иное, слышка, не всякому и говорить можно. С опаской надо. Эх вы, скворчата, скворчата, набегали за день-то, накричались, руками намахались, теперь охота ушам работу дать. Ладно уж. Расскажу вам про Данилу Камнереза, про его невесту Катю, да про хозяйку Медной горы. А это, деда, новая сказка? Чур не перебивать. Я, может, про твою прабабку говорить стану, а ты говоришь сказку. Слушай вот, да примечай себе на пользу, какие в старину девушки бывали. Ну, слушайте. Жил в нашем заводе мастер один, Прокопичем звали, по малахитовым делам первый. Лучше него никто душу камня не ведал. Но только как дело к старости подходить стало, прихварывать Прокопич стал. Ты, Прокопич, в камнях толк знаешь, а я в травах разбираюсь, какая в какой силы. Которая от ломоты, которая от надсады. Выпей, Прокопич, от лихоманки. Ишь, Ир, кажись, к тебе гость. Сам Северян Кондратич. Ох, и лютый ты человек. Смотри, и на тебя управа будет. Молчи, старая ведьма. Давно по тебе, Медной горы, хозяйка скучает. Я тебя в Сибирь за колдовство упеку. Когда подсвечник закончишь, без ножа режешь. Силы будут. Закончу. Барин не свой брат. Отговорок слушать не станет. Ему подай, что велен. Да, остарел ты, Прокопич. Того и гляди, в землю зарывать придется. А кто тогда по малахиту работать будет? Вот что. Велю-ка я и Ефимке нагнать тебе парнишек посмышленней. Обучи их малахитову делу. Пущай все до тонкости переймут. Только Прокопич, то ли ему жаль было расставаться со своим мастерством, то ли еще что, учил шибко худо. Все у него с рывка до стычка. Камень, как и человек, душу имеет. Не всякому дано понимать ее. А тут пострелят нагнали. Ну что они в камне разумить могут? Ну что на меня уставились, а? Дурья башка! Не на меня гляди, на камень! На камень его понимать учись! Thank you.
уж мне обучать теперь северян Кондратья. Видно, самого себя. Только из тебя, Данила, выйдет. Загубишь ты себя. Да и мою старую спину под бой подведешь. Знаешь, Чилиян Кондратьевич, поди-ка случись что. Не помилует. О чем хоть дом-то у тебя? Я и сам деда не знаю. Так, ни о чем. На цветок загляделся маленько. Букашка по листочку ползла, сама синенькая, а из-под крылышек у ней желтенько выглядывает. Красота! Ну не дурак ли ты, Данилка? Твое ли это дело букашек разбирать? Ты приставлен за коровами глядеть, чтоб не разбрелись, да на волчьи зубы не попались. А ты букашками занимаешься. Знак вот, сгони коров грудкой, а я подремать в шалаш пойду. Да смотри, не заглядывайся, куда не надо. Данилушка на рожке. Сыграй мне, Данилушка. Не хозяйка ли Медной горы надо мной мудрует? Почитай, всех парнишек Прокопыч перетаскал. А толк один. Наставит им на головах шишек, да и прогонит за шею.
а сам твердит, не гош, да не гош. Была б моя воля, спустил бы ему старому шкуру. Нельзя, мастер первостатейный. Нужда в нем, а ты его захлестнуть можешь. Ха, с одного поди раза скажешь, а? С одного не с одного, а после десятка не встанет. Не хочет, видно, Прокопыч тайность свою людям оставить. Смилуйся, батюшка, виноваты. Ну что еще? Видно, глядели. А? Волки коров твоих задрали, Северьян Кондратич. Что? Ефимка, прочь! Не тронь дедушку, моя вина, я не доглядел. Дойдет это тебя черед. Помилуй, батюшка, моя вина, я не доглядел. Видишь ты, какой заступник выискался. Вот я тебе покажу, как господское добро беречь. Ефимка, парнишку. Ирод лютый забьет мальчишку. Я ж тебя, Молчука, доведу. Дашь, голос? Дашь? Дашь? Господи помилуй. Господи помилуй. Тьфу! Еще ли хватит? А жив, парнишка? Да живуч. Чего ему сделается? Понимаешь ты, какой терпеливый выискался. Теперь знаю, куда его поставить, ежели живой останется. Ты-то что? Кто тебя просил поделку в руки брать, а? Что ты доглядываешь? На мой взгляд, дедушка, не с этой стороны кромку отбивать надо. Видишь, узор тут, а его и срежут. Ха. Ты кто такой? Мастер, урок не бывало осудишь. Что ты понимать можешь? То и понимаю, что штука эту испортил. Кто испортил, а? Это ты, сопляк, мне, первому мастеру, убью! Убью! Я тебе такую порчу покажу, жить не будешь. Чтоб духа твоего в моей избе не было. Не то кормишь. Слышь? Слезай с лестницы. Алё, глох! Не слезу. Убить грозился. Не бойся, не трону. За правду дедушка говорит? За правду. Ну-ка, мастер явленный, покажи, как по-твоему узор сделать-то? Вот тут бы лучше пустить досочку поуже. Ну-ну, много ты понимаешь, поуже, поуже. Поуже, дедушка. Заладил одно, поуже, поуже. Сам вижу, что поуже. Ишь ты, советчик. Языком-то не руками, всяк сработает. По чистому полю вот ну тут. Ну ладно, хватит. Спать пошли. Ложись вот тут. На скамеечке. Ты не докормишь. Еще ничем, ничего. А уж старому мастеру указал. Ну,
глазок. Толк, видать, будет. Спи, глазастый. Спи. У Прокопича своих ребят не бывало. Этот Данилушка и припал ему к сердцу. Прямо сказать, за сына держал. А к делу своему не допускал до времени. Пожалел парнишку. И что сказать? Нездоровое это мастерство с малахитом-то. Пыль отрава. А время шло да шло. На ту пору на завод барин приехал. Так спала, почивала моя душенька. Плохо. В Петербург хочу. Скоро мы поедем. Казенный заказ выполним, тогда и поедем. Так прикажите мужикам, чтобы скорее сделали. Душенька, печи наши не в силах столько сварить. Не сидеть же нам здесь до зимы из-за каких-то печей. Ведь их можно топить сильнее, пусть не ленятся. Дорогая, заводские печи так устроены, что с них не возьмешь больше положенного. Очень глупо устроены. Плохо заботятся эти мужики о своих господах. А, Прокопчик, подойди поближе. Вот что, Прокопчик, как бы это объяснить себе попросту. В Париже был я у одного тамошнего барина-маркиза, и он показал мне шкатулку весьма редкой работы. А я похвалился, что у меня дома лучше есть. А? Маркиз в обиде побился об заклад на 500 000, что лучше его шкатулки не найти. А я дал слово, что к осени привезу свою. Так вот, Прокопчик, к осени сделай мне шкатулку лучше маркиза. Такую, чтобы глаз оторвать нельзя было. Коли сделаешь, одарю свои барсы. А нет, отвечать придется. Понял? Понял, батюшка, барин. День и ночь работает Прокопыч. Про сон да еду забыл. Ни о чем не думает. Только знает одно, шкатулку барину сделать. А работа не клеится. То ли уж стар стал, и глаз не тот, то ли рука ослабла, но только не выходит затейливый рисунок. Ни один уже кусок малахита испортил Прокопыч, а ничего не выходит. Воскресенье приедет. Закончишь, а? Закончу. Смотри, а то ведь не сдобровать тебе. Это чей парнишка? Мой. Неужто Данилка не докормишь, а? Где был? В лесу. В лесу. Зачем? Щеглов ловил. Что? Так-то ты стрелец! Мастерству учишься. Это я его, Семен Кондрач, послал в лес за щеглами. Спор на работу идет, и выспи веселей. Балуешь, мальца. Смотри у меня. Я тебя таких щеглов отпущу. До смерти не забудешь. Понял?
Понял, Северян Кондратьевич. То-то. Как помню, в воскресенье барин приедет. Два дня осталось. А работы-то сколько? О, Господи. Два дня осталось. Не вели казнить, барин. Смилуйся, пожалей старика. Что ты, дедушка? Это я. Данил. Как мне не терпится шкатулку посмотреть. Сейчас поедем. Сейчас, душенька. Утру я нос маркиза до шампора. Данюшка, барин. Не тронет тебя, барин. Пусти. А где мастер мой? Болен он. Болен? Почему болен? Барин, помилуй, не осилить теперь мне работы. Стар больно. Так же я осенью в Париж поеду. Маркиз осмеет меня. Заварю! Барин! Барин, не помнит дедушка сам себя. Вот такое и говорит. Готова шкатулочка. Готова? Вон, на станочке у окошечка. Что же ты это, старик, а? Не моя, барин, эта работа. Не моих рук дело. Другой мастер трудился. Не ты, а кто же? Сам не знаю. Не было ящерки этой на шкатулке? Молчи, старик. Что хочешь со мной делай, не моя работа. А чья? Чья же? Его. Хочу, чтобы сделал он чашу. По ободку кайма резная, на подножке листочки. И чтоб чаша вся на цветок похожа была. Непременно, душенька, сделает. Непременно сделает. Слыхал, какую чашу надо сделать? Слыхал. Ну? Делай. А за шкатулку? На вот тебе. Гостинцев купи. Заплатит мне теперь маркиз 500 000.
дедушка. Катенька, подари-ка мне цветочек один. Выбирай, какой глянется. Ишь ты, самый лучший выбрал. А где нашла такой? У Змеиной Горки. Не теряй только. Не потеряю. Данила, это ты шкатулку за Прокопыча сделал? Я. Теперь барыне чашу режешь. Режу. А мне? Тебя, небось, не забуду. Ой, Ли. Не забуду. Данилушка. Катенька. А ты в воскресенье на плотину приходи. Малиновок слушать. Одну зарю провожать, а другую встречать. Цветок сохранности принеси. Принесу. Ох, Данилушка, извелся ты весь. Чаша мне покоя не дает. На что так стараешься? Охота так сделать, чтоб полную силу камня самому поглядеть и людям показать. В барских хоромах кому видеть-то? Сами господа, да их прислужники, только и всего. Камень он ведь долгого века. Близкие не увидят. Дальние поглядят. Больно далеко, парень, заглядываешь. А так-то поди веселее. Человек известно, подцветет, подцветет, да и завянет. А его думка в поделке, может, навек останется. Ой, мудришь ты, Данила. Того и гляди, твоя невеста за другого замуж пойдет. Катенька-то не уйдет. Она тоже на мою стать. Любит малиновок послушать. И на зарю поглядеть, охотница. Цветок ты мой, узорчатый. Ишь ты, и свечку не погасил. Ничего не щадит, парень. Ничего. Это мастер. Не нам чета. Всему краю честь. Oh, stay from
Вот поглядите-ка, что он у меня срабил. Чисто сработано. 40 годов с камнем вожусь. Поди штук 100 вас-то всяких выточил. А подобной и сам не делал, и у других не видал. Придраться нет. Ай да Данила. Класс настоящий и рука без оплошки. Как ты работать станешь, нам за тобой не угнаться. Ты, дедушка, что скажешь? То и скажу. Высокой работы штука. Да. Пожалуйте, гостеньки дорогие, к столу. Пирог у меня поспел. Как это Данила ухитрился? Столь тонко вырезать, и камень нигде не обломил. И то сказать, целое лето глаз не показывал. Совсем забыл про меня. Забыл? Да неужто не видишь, твой поди-ка цветок резал. И то мой, Данилушка, значит, ты день и ночь обо мне помнил. А я-то думала, забыл. Помнил, Катенька, помнил. А в цветке не дотянул. Кого ждем? С окончанием дела. Дай бог на предки не хуже срабить. За Данилу мастера. А наших ни одни в заводе пушкари да прокатчики. И по камню мастера не переводятся. Ты еще найдешь таких. Как живой цветок-то вышел. То и горе, что вроде живого. А живой красоты нет. Камень камень и есть. Живым его не сделаешь. А мне припало сделать лучше живого. Всю красоту живого цветка собрать, да в камне ее и показать. Чтоб никогда не завяз. Ой, сынок, не ходи по этой половице. А то угодишь к хозяйке Медной горы в ее мастера. Какие мастера, дедушка? Такие. У хозяйки в горе живут. Они красоту камня поняли, потому цветок каменный видели. Каменный цветок? Он какой? Не знаю. Видеть его нашему брату не дано. А кто поглядит, тому белый свет не мил станет. А я бы поглядел. Что ты, Данилушка? Неужели тебе белый свет наскучил? Сказки, детка, сказываешь. Парня с пути сбиваешь. Он и без того мудрует, а ты плетешь несусветное. Никакого каменного цветка нету. Есть каменный цветок. Есть. Сам с молоду искал. Да крылья мне обкарнали. Выживать из ума, дедушка сам. Запивай, Игнат Савельевич. Ты ведь у нас мастак. Недаром твоя Катя по заводу песенницей слывет. В отца пошла. Как нонче куры поют петухами, ай, Лешеньки, люли петухами. Как нонечни жены владеют мужьями, ай, Лешеньки, люли владеют мужьями. Как нонче куры поют петухами, ай, Лешеньки, люли петухами. Хитрый ты у меня, Данилушка. Вырезал чашу барыни, а памятка обо мне была. Это дороже. Не признала все-таки. Не о том думала, не признала. А теперь ясно вижу. Когда я тебе сказал? Ну, так это твоя первая работа. По времени на вторую ступеньку подымешься. Высокая та ступенька. Не осилить поди без каменного цветка. Что ты, Данилушка? Старик умом износился да охмелел. А ты его слово подхватываешь. Извелся, видно, в работе-то. Ишь, глаза-то помутнели. Мастер ты мой глазастый. Погоди вот, как поженимся, я тебе отхожу. Хлебушок-то у вас пусте стоит.
коровку заведем. Наградит поди барня за чашку, вот и купим. Ладно? Коровку? Ладно. Купим. Катя, айда в избу песни петь. Отец зовет. Пойдешь, Данилушка? Аль тут просидишься маленько. Тоже, может, лишнюю выпил, так камень цветке ты и подумывал. Что ж ты, Данилушка, на девичью красоту даром глаза пялишь? За погляд-то и деньги берут. Иди ко мне поближе, поговорим маленько. Да ты не бойся. А я и не боюсь. Ну что, Данила мастер, не вышла у тебя чаша по Катькиному цветку? Не вышла. Пойдем со мной, Данилушка, покажу свой цветок. Каменный. Где он, этот цветок? А как снег выпадет, приходи на Змеиную горку. Что с тобой, Данилушка? Как на похоронах ты? Ох, Катя, всю голову разломила. В глазах узор какой-то плетется, а не разберешь. Пойдем, походим. Пообдует тебя ветром, не легче ли станет? То и мне что-то мерещиться стало. Видно, от духоты в избе. Отвар какой, или настой попить дала. Дурь-то из головы скоро вылетит, как женится. Мастера девятся, чего еще парню надо? Чаша вышла, никто такое не делал, а ему не ладно. Что ты девушку позоришь? Долго она в невесту ходить будет? Погоди ты. Того и гляди, чашу молотком стукнул, он про женитьбу.
Уговорились мы с Катенькой, подождет она. Давно готова ваза, сдавать пора. Все равно лучше не сделаешь. Видно, не подняться мне выше-то. Не поймать силу камня. В самом деле жениться пора. Извелась моя Катенька. Да и мне не легче. Как ночи куры поют петухами, а и душеньки людей петухами. Хашаи виденные, да незваные. Просим нас принимать и не брезговать. Дело сделано, хлебом солью скреплено. Навеки и навеки. Аминь. Покушайте, сватушки, покушайте, гостеньки дорогие. Ешьте, милые, во славу Божью, во любовь вечную, бесконечную. Кто у нас родит, а кто вверх породит, ой, раз за мой розов, виноград зеленый, как на него ходит, а он вверх породит, ой, раз за мой розов, виноград зеленый, а что верх и любит. Трепушки-поварушки, что есть печи на стол мечи, чего нет, побожись. Малинка моя, сад ягода, малинка моя, сад ягода, малинка моя, ты на что мне хорошая, ты на что хорошая, ты моя, малинка моя, сад ягода, малинка моя, сад ягода, малинка моя, ты на что мне хорошая, ты на что хорошая, ты моя, малинка моя, сад ягода, малинка моя, сад ягода, малинка моя, ты на что мне хорошая, ты на что хорошая, ты моя, малинка моя, сад ягода, малинка моя, сад ягода, малинка моя, ты на что мне хорошая, ты на что хорошая, ты моя, малинка моя, сад ягода, малинка моя, сад ягода, малинка моя, ты на что мне хорошая, ты на что хорошая, ты моя, малинка моя, сад ягода, малинка моя, сад ягода, малинка моя, ты на что мне хорошая, ты на что хорошая, ты моя, малинка моя, сад ягода, малинка моя, сад ягода, малинка моя, ты на что мне хорошая, ты на что хорош
хорошо обручение пришлось. Самый праздник хозяйки Медной горы. Сегодня ночью цветок каменный расцветет. Вот ты и приходи на Змеину горку. Жду тебя, Данилушка. Батюшка и матушка, благословите молодого князя и молодую княгиню. Пойдем со мной, Данилушка. Каменный цветок один раз в году цветет. Пришел-таки. Разбил чашу по Катиному цветку? Разбил. Покажи свой каменный цветок. Показать-то просто. Да потом жалеть станешь. Не отпустишь из горы? Зачем не отпущу? Дорога открыта. Да сам уйти не захочешь. Все одно покажи. А как же невеста твоя, Катерина? Без цветка нет мне жизни. Когда так, пойдем, Данила мастер. Thank you.
Смотри, Данил, вот мое богатство. Дальше пойдем. У меня самое дорогое место. Здесь и посидим, поговорим маленько. Может, и столкуемся. Видал, моя приданая? Что теперь насчет женитьбы скажешь? Не затем пришел. Цветок каменный покажи. А покажу, полюбишь? Не могу, говорю, потому другой обещался. Вот ты как. Ну, тогда пойдем, Данила, мастер. Чашу, какой еще никто не видывал. И осталась Катя не замужницей, не жена еще, а вдовица. Thank you.
теперь их не разыщешь. Нет ли от Данилушки весточки какой? Ох, чуял, доченька. Худое чуял. Прибило к берегу утопшего. Плотовщики захоронили его. Вот и сказывают, будто это наш Данилушка. Сплетни это. Пустоговорье одно. Спрашивала я, а никто и не видал. Пойду-ка я, тятенька, к тебе жить. Похожу за тобой. Что ты, доченька? А как же отец с матерью? Поди-ка и ты не чужой мне. Приемный отец моему Даниле. Спасибо тебе, Катенька, что вспомнила меня. Носа камня различать перестали. Тятенька, ты бы хоть научил меня чему попроще. Что ты? Девичье ли дело за малахитом сидеть? Отродясь, такого не слыхивал. Гляди-ка, опять ходят, песни тебе зазывают. Шла бы погуляла. С какой-то радостью я пойду. Данилу ждешь. А кого же еще? Изгиб человек давно, а она его ждет. Никто его мертвым не видал, а для меня он всегда живой. Радости в работе нет. Люди ее не увидят. Готова, тятенька? Ишь ты, быстрая какая. Еще бляшку обточи, а я полежу. Отдышусь маленько. Поглядел бы, Данилушка, какой тут новый мастер объявился. На его да на Прокопчево месте сидит. Давай, тятенька! Шаги испеклись. Вставай, тятенька. Сади бог я, Катя. Я вот схожу к бабе Вихорихе, отвар какой возьму. И да помру скоро. Что ты, тятенька? Чем жить тогда станешь? Теперь тебе за неволю замуж выходить надо. Придет, Данилушка. Нет, Катенька, не придет. Thank you.
Один ты, Данилушка, понимаешь красоту камней моих. От работы твоей радостно. Кончил я чашу. Отпусти. Век не забуду. Опять о Кате вспомнил. Днем и ночью ее вижу. Не видать тебе Катьки твоей! Не видать! Не видишь, сколько мне добра этого. За мужичье ремесла взялась. Ну, кажись, чем пришла. У кого украла? Какое твое право? Не знающий человек, это про него говорить. Гляди вот, если не слепой. У кого можно столько бляшек на один узор украсть? Ну-ка, сказывай. Узор-то редкостный. Вот тебе, красавица, деньги. Вперед случится такое сделать. Неси, безотказно принимать буду. Сказывал, вперед безотказно принимать будет. Как раз по моим мыслям. Распилю его, так сколько здесь бляшек выйдет. Данилушка летом невесточку подал. Чем в мой лес забралась? Чего тебе? Камень, что ли, хороший ищешь? Любой бери, да только уходи отсюда поскорей. Не надо мне твоего мертвого камня. Подавай мне живого Данилушку. Какое твое право чужих женихов сманивать? Ты знаешь ли ты, с кем говоришь? Не слепая, вижу. Да только не боюсь я тебя, разлучница. Нисколечки не боюсь. Сколь не хитро у тебя, а ко мне Данила тянется. А вот попробуй, найди своего Данилушку. Thank you.
всегда у меня мастером моим останешься. Сила у тебя да власть большая. А только любовь сильнее тебя. Все равно уйду. Попробуй. Данилушка не ушел. Все равно не женюсь на тебе. Люб ты мне, Данилушка. Ну уж я тебе не понравилась. Похаять не могу. А только Катя мне теплее к сердцу припала. Да Катя о тебе и думать забыла. Этому ни в жизнь не поверю. Какой? Молодец, Данилушка, не променял ты свою Катю на каменную девку, не обзарился на мое богатство. Испытывала я тебя. Бери своего мастера, Катерина. За верность твою вот тебе мой подарок. Шкатулка моя любимая. А тебе, Данилушка, за твердость твою, пусть в памяти твоей все мое останется. Прости на скором слове. Что каменный сделается? Ты смотри, Данила, никому не сказывай, где был. Про мои богатства тоже помалкивай. До времени их никому не добыть. А теперь идите.